все эти песенки, от первой до последней, до, почти до последней, написаны, в общем-то, в 50-е и в 60-е годы. Затем муза этих песен почему-то меня покинула, я даже не знаю, кому она ушла. Но дело в том, что она иногда возвращается, как бывает с бывшими женами, и тогда возникают новые песенки, как это ни странно, которые я тоже вам спою. Я никогда их не писал регулярно и не считаю себя бардом, и всегда отказываюсь от этого звания, потому что если бы я играл на гитаре, да еще так профессионально писал тексты, как Высоцкий или Галич, я бы, конечно, спился уже давно и валялся бы где-нибудь под забором. Песня о Сталине. Эпиграф, он был изначально, но потом, разумеется, когда песня считалась фольклорной, эпиграф этот был потерян. Но теперь можно сказать, на просторах Родины чудесной, закаляясь в битвах и труде, мы сложили радостную песню о великом друге и вожде. Товарищ Сталин, вы большой ученый, языкознаний знаете вы толк, а я простой советский заключенный, и мне, товарищ серый брянский волк, за что сижу, воистину не знаю, но прокуроры, видимо, правы. Сижу я нынче в Туруханском крае, где при царе сидели в ссылке вы. В чужих грехах мы сходу сознавались, этапом шли навстречу злой судьбе. Мы верили вам так, товарищ Сталин, как, может быть, не верили себе. И вот сижу я в Туруханском крае, где конвоиры словно псы грубы. Я это все, конечно, понимаю, как обострение классовой борьбы. То дождь, то снег, то мошкара над нами, а мы в тайге с утра и до утра. Мы здесь из искры разводили пламя. Спасибо вам, я греюсь у костра. Вам тяжелей, вы обо всех на свете заботитесь в ночной тоскливый час. Шагаете в кремлевском кабинете, дымите трубкой, не смыкая глаз. И мы нелегкий крест несем за даром, морозом дымным и в тоске дождей. Мы, как деревья, валимся на нары, не ведая бессонницы вождей. Вы снитесь нам, когда в партийной кепке и в кителе идете на парад. Мы рубим лес по-сталински ощепки во все стороны летят. Вчера мы хоронили двух марксистов, тела одели ярким кумачом. Один из них был правым уклонистом, а другой, как оказалось, ни при чем. Он перед тем, как навсегда скончаться, вам завещал последние слова. Велел в его нам деле разобраться и тихо вскрикнул: «Сталин, голова!» Дымите 1000 лет, товарищ Сталин, и пусть в тайге придется сдохнуть мне. Я верю, будет чугуна из стали на душу населения вполне.
я верю, будет чугуна и стали на душу населения вполне. Спасибо, спасибо. Советская пасхальная. Несколько песен я специально назвал советскими, потому что у советского, у совкового, сами знаете, есть некое качество, для определения которого ни в одном из языков мира слов нет. Это непереводимо. Именно поэтому три этих песни я назвал советским. Советская пасхальная. Смотрю на небо просветленным взором, я на троих с утра сообразил. Я этот день люблю, как день шахтера и праздник наших вооруженных сил. Сегодня яйца с треском разбиваются и душу радуют колокола, а пролетарии всех стран соединяются вокруг пасхального стола. Как хорошо такое время года пойти из церкви прямо на обед. Давай покурим опиум народа, а он покурит наших сигарет. Там красят яйца синий и зеленый, а я их крашу только в красный цвет. В руках несу их гордо, как знамены, и символ наших радостных побед. Под колокольный звон ножей и вилок щекочет ноздри запах куличей. Приятно мне в сплошном лесу бутылок увидеть даже лица стукачей. Все люди, братья, я обниму китайца, привет Мао Цзэдуну передам. Он желтые свои пришлет, а мне яйца, я красные свои ему отдам. Сияет солнце мира в небе чистом, и на душе у всех людей мечта, чтоб коммунисты и империалисты, прислушаясь к учению Христа, так поцелуемся, давай, прохожая, прости меня за чистый интерес. Мы на людей становимся похожими, давай еще воистину воскрес. Мы на людей становимся похожими, давай еще воистину воскрес. Советская лесбийская. Я сейчас жалею, кстати, что в свое время не сочинил советскую педерастическую. Я говорю совершенно серьезно. Действительно жалею, но прошлого не вернешь. А нынешний быт такой странный, что никакой песни не напишешь. Не напишешь, надо писать триллеры или детективы вообще. Пусть на вахте обыщут нас начисто, пусть в барак надзиратель пришел. Мы под песню гармошки наплачемся и накроем наш свадебный стол. Женишок мой, бабёночка видная, наливает мне в кружку тройной. Вместо красной икры булку ситную он намажет помадой губной. Сам помадой губною не мажется и походкой мужскою идет. Он совсем мне мужчиною кажется, только вот борода не растет. Девки бацают с дробью цыганочку, бабы старые горько кричат.
И рыдает одна лесбияночка на руках незамужних девчат. Эх, закурим махорочку пискую, девки заново выпить не прочь. Да за горькую, да за лесбийскую, да за первую брачную ночь. В зоне сладостно мне и не маятно, мужу вольному писем не шлю. Все равно никогда не узнает он, что я Маруську Белову люблю. Все равно никогда не узнает он, что я Маруську Белову люблю. Спасибо. Окурочек, песня посвящена вашему знакомому, во всяком случае, людям моего поколения и более младшие знают его, Владимир Соколов, прекрасный русский поэт, мой друг, покойный ныне, царство ему небесное. А песенка посвящена ему. Из колымского белого ада шли мы в зону в морозном дыму. Я заметил окурочек с красной помадой и рванулся из строя к нему. «Стой, стреляю!» — воскликнул конвойный. Злобный пес разодрал мой бушлат. «Дорогие начальнички, будьте спокойны, я уже возвращаюсь назад. Баб не видел я года четыре, только мне, наконец, повезло. Ах, окурочек, может быть, Сту-104 диким ветром тебя занесло. И жену удавивший Копалин, и активный один педераст. Всю дорогу до зоны шагали, вздыхали, не сводили с окурочка глаз. С кем ты, стерва, любовь свою крутишь, с кем дымишь сигареткой одной? Ты во Внуково в пьяну билета не купишь, чтоб хотя пролететь надо мной. В честь твою зажигал я попойки и французским поил коньяком. Сам пьянел от того, как курила ты тройку золотым на конце ободком. Проиграл тот окурочек в карты, хоть дороже был 1000 рублей. Даже здесь не видать мне счастливого фарта из-за грусти подами червей. Проиграл я и шмутки, и сменку, сахарок за 2 года вперед. А вот сижу я на нарах, обнявши коленки, мне ведь не в чем идти на развод. Пропадал я за этот окурочек, никого не кляня, не виня. Господа из влиятельных лагерных урок за размах уважали меня. Шел я в карцер босыми ногами, как святой и спокоен и тих. 10 суток кровавыми красил губами я концы самокруток своих. Негодяй, ты на воле растратил 1 000 000 на блистательных дам. Это так говорю, гражданин надзиратель, только зря говорю, гражданин надзиратель, рукавичкой вы мне по губам. Только зря говорю, гражданин надзиратель, рукавичкой вы мне по губам. Спасибо. Между прочим, все эти песни, иногда их называют блатными, я категорически отказываюсь их так называть, потому что это не блатные песни, это песни лагерные. Их так называемый лирический герой, как привыкли говорить критики, вовсе не урка, не преступник, не вор в законе, не блатной, короче говоря, а приблатненный человек, такой, каким были миллионы граждан Советского Союза, потому что миллионы побывали в тюрьме, не только за политические преступления, но и за уголовные. Осудили жестоко с 1917 по 1987, по-моему. Отсюда и лексика, собственно говоря, этих песен во многом.
Личные свидания. Я отбывал в Сибири наказание, считался работящим мужиком и заработал личные свидания с женой, своим трудом, своим горбом. Я написал: жена, совсем соскучился, здесь в 3 верстах от лагеря вокзал. Я ждал жену, жрать перестал, измучился, все без конца на крышу залезал. Заныло сердце, как увидел бедную, согнулась до земли от рюкзака. Но на нее, на бабу неприметную, с барачной крыши зарились зыка. Торчал я перед вахтою взволнованный, там надзиратель бабе делал шмон. Но было мною в письмах растолковано, как под подол притырить самогон. И завели нас в комнату свидания. Дуреха ни жива и не мертва, а я, как на судебном заседании, краснел и перепутывал слова. Обои в синий цвет изрядно выленил, в двери железной кругленькой глазок. В углу портрет товарища Калинина, молчит, как в нашей хате образок. Подтолковали, врезал самогона я и самосаду закурил, эх, жизнь. Стели, жена, стели постель казенную, да, как бывало, рядышком ложись. Дежурные в глазок бросают шуточки, кричат зыка тоскливо за окном: отдай, Степан, супругу на минуточку, на всех мы ее пожиже разведем. Ах, люди, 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 вы несерьезные, вам не хватает нервных докторов. Ведь здесь жена, а не быки колхозные, огуливают вашинских коров. И зло берет, и что это жалко каждого, но с каждым не поделишься женой. На зорьке, как по сердцу, бился тяжкою, по рельсе с железякою конвой. Давай, жена, по кружке на прощание, садись одна в зелененький вагон. Не унывай, зимой дают свидание, не забывай, да не меня, дуреха глупая. Не забывай, как тырить самогон. Спасибо. Песенка «Свободы» тоже сочинил, как это ни странно, в лагере. Через год после совершенно наивной песенки «За дождями дожди». Музыка, между прочим, как мы говорили, там ее пели мои, ну, наши лагерники, и я там пел. И т.д. говорили: музыка Чайковского, слова МВД. Вот. На самом деле это музыка, по-моему, Матвея Блантера. Но она настолько известная, что воспользоваться ей — это не значит быть плагиатором. Птицы не летали там, где мы шагали, где этапом проходили мы. Бывало, замерзали и не доедали от Москвы до самой Колымы.
Много или мало, но душа устала от разводов нудных по утрам, от большой работы до седьмого пота, от тяжелых дум по вечерам. Проходили годы, да здравствует свобода, птицей на все стороны лети. И сам оперативник, нежности противник, мне желал счастливого пути. Снова надо мною небо голубое, снова вольным солнцем опален. И смотрю сквозь слезы на белую березу и в поля российские влюблен. Прощай, жилая зона, этапные вагоны, бригадиры и прозрачный суп. От тоски по женщине будет сумасшедшим поцелуй моих голодных губ. Так выпьем за свободу, за теплую погоду, за костер, за птюху во-вторых, за повара блатного, за мужика простого и за наших храбрых часовых. А выпьем за лепилу и за нарядилу, за начальничка и за кондей, за минуту счастья, данную спецчасти, и за всех мечтающих о ней. Ах, наливай по новой мне вина хмельного, я отвечу тем, кто упрекнет. С наше посидите, с наше погрустите, с наше потерпите хоть бы год. С наше посидите, с наше погрустите, с наше потерпите хоть бы год. На самом деле, дай бог никому не сидеть ни недели, включая людей и животных в зоопарке. О, как раз медвежье танго. Есть зоопарк чудесный в районе Красной Пресни. Там смотрят на животных москвичи. Туда-то на свидание с холостяком Ань-Анем направилась из Лондона Чичи, мечтая в реактивном самолете о штуке посильнее, чем Фауст Гёте. Она сошла по трапу, помахивая лапой. Юпитеры нацелились бабах. Глазенки осовелые, штанишки снежно-белые, бамбуковая веточка в зубах. А между тем китайское посольство за девушкой следило с беспокойством. Снуют администраторы и кинооператоры и сыпят им шампанское цветы. Ань-Ань, медведь китайский, с улыбкою шанхайской дал интервью Чичи «Предел мечты». Но между тем китайское посольство за девушкой следило с беспокойством. Оно Чичи вручило доносы крокодила и два сигнала от гипопотама. Ань-Ань желанием низким и ревизионистским живет со львом из Южного Вьетнама. Чи-чи-чи-чи, ты будешь вечно юный. Чи-чи-чи-чи, читай Мао Цзэдуна. Вот эта штука в красном переплете во много раз сильнее, чем Фауст Гёте. Дэн Сяопина няню готовит указания о половых задачах в зоопарке. Ответственность и нервы, использовать резервы и никаких приписок по зоопарке. И принял Ань решение боевое, щи совершить сношение половое.
Уж он на нее наскакивал и нежно укалякивал, уж обещал и кофе, и какао. Но лондонская леди рычала на медведя и нежно к сердцу прижимала мао, целуя штуку в красном переплете, которая сильнее, чем Фаустгёте. Ань-Ань ревел и плакал, от страсти пол царапал и перебил две лапы хунвейбинке. А за стеной соседи, те белые медведи, любовь крутили на казенной льдинке. А за стеной соседи, те белые медведи, любовь крутили на казенной льдинке. Китайское посольство следило с беспокойством, как увозили в Лондон хунвейбинку. Она вошла по трапу, хромая на две лапы, Юпитеры нацелились бабах. Глазенки осовелые, штанишки снежно-белые, бамбуковая веточка в зубах. Ань-Ань по страшной пьянке пробрался к обезьянке и приставал к дежурной тете Зине. Друзья, за это блядство, а также ренегатство, ответ несет правительство в Пекине. А, спасибо. Лондон, милый городок, там туман и холодок, а профьюмо министр военный слабым был напередок. Он парады принимал, он с Кристинкой киллер спал, и военные секреты ей в постели выдавал. Вышло так оно само, спал с Кристиной профьюмо, а майор товарищ Пронин кочумал всю ночь в трюмо. Лондон, милый городок, там туман и холодок, только подполковник Пронин ни хрена просечь не смог. Он сказал себе: ныны, мы не так печем блины, чтобы выведать все тайны, мы отныне влюблены. И японский атташе был Кристинке по душе, отдалась ему девчонка через полчаса уже. Он в саити молчал, обстановку изучал, чтобы выведать все тайны, трое суток не кончал. Дело было таково, что, добившись своего, он был премирован Моздой и полковничьей звездой. Лондон, милый городок, там туман и холодок, если ты министр военный, контролируй передок. Если ты министр военный, то в постели будь таков, как маршал Блюхер, как Буденный, и Устинов, и Грачев. Это, так сказать, сами понимаете, такой жанр юмористического, сатирического отклика на актуальные тех времен. Потому что я бы даже сказал, не то чтобы на актуальные, а на сюрреальные. Вот. И ответом ему могли быть вот такие вот образцы социалистического реализма в песенном творчестве трудящихся. Белые чайнички. Белые чайнички. Дело в том, что
между петербуржцами и москвичами, и наоборот, исторически сложились такие якобы враждебные отношения. На самом деле они не враждебные, они несколько, ну как бы это сказать, бытовые с привкусом снобизма и сословности. Петербуржцы считали себя эстетичней, культурней, что ли, традиционней, потому что раньше это была столица, выстроенная Петром, и центр культурной жизни и так далее. Тем более петербуржцы край тротуара называли и называют, упрямо называют до сих пор поребриком, а москвичи не тротуар, а парапет. Парапет. Парапет тротуара. Вот. Это существенная разница, поребрик и парапет. Вот. А поребрик, я думаю, от того, чтобы люди падали и ломали себе бедра, ребра. Раз я в Питере с другом хорошим кернул, он потом на Литейный проспект завернул и все рассказывает мне, все рассказывает и показывает, и показывает. Нет белых чайничков в Москве эмалированных, от толстоногов самый левый режиссер. Вода из кранов лучше вашей газированной, а гум он что, он не гостиный двор. Вы там Аврору лишь на карточках видали, и Невский это неохотный ряд. Дурак, страдал бы ты весь век при капитале, когда бы не питерский стальной пролетариат. А я иду, молчу и возражать не пробую, черт знает, что в моей творится во голове. Поет и пляшет в ней московская особая, и нет в душе тоски по матушке Москве. Я еще Пирожковой с Кирюхой кернул, он потом на Дворцовую площадь свернул и все рассказывает, и показывает, у вас в Москве эмалированных нет чайничков, таких, как в Эрмитаже нет картин, и вообще полным-полно больших начальничков. А у нас старич Толстиков один. Давай заделаем грантриста сервелата. Смотри, дурак, на знаменитые мосты, на всех московских ваших мясокомбинатах такой не делают копченой колбасы. А я иду, молчу и возражать не пробую, черт знает, что в моей творится во голове. Поет и пляшет в ней московская особая, и нет в душе тоски по матушке Москве. Я и в Кирю с Кирюхой в рюмочной рюмку кернул, он потом на какой-то проспект завернул, и все рассказывает он мне, все рассказывает и показывает, и показывает. Нет белых чайничков в Москве эмалированных, а ночью белую у нас светло, как днем. Военной лестнице старушку обворовывать сходил Раскольников с огромным топором. Лубянок ваших и бутырок нам не надо, таких, как в норде взбитых сливок, ты не ел. А за решеткой чудной летнего блясхада я б все 15 суток отсидел. А я иду, смотрю и возражать не пробую, черт знает, что в моей творится в голове. Поет и пляшет в ней московская особая, и нет в душе тоски по матушке Москве. Мотоцикл патрульный подъехал к нам вдруг, я свалился в коляску, а рядом мой друг. В отделение, а он все рассказывает и показывает, и показывает. И нет белых чайничков в Москве эмалированных, от толстоногов самые отпустите псы. По этой лестнице старушку обштрафовывать
такой не делают копченой колбасы. По этой лестнице старушку обштрафовывать, такой не делают копченой колбасы. Спасибо. Брезентовая палаточка. Вот приеду я на бам, первым делом парню дам, дам ему задание явиться на свидание. Он бедовый, он придет, он донтком затянется, на груди моей заснет и в ней навек останется. Только чё я не видала в романтике ентовой, а я уже парням давала в палаточке брезентовой. Любили меня лапочку, довольны были мной. Брезентовой палаточке за ширмой расписной я много чего строила, жила на братской ГЭС. Но это все, по-моему, казенный интерес. Я плакала тихонечко, я напивалась в дым и ехала в вагончике по рельсам голубым. В брезентовой палаточке за ширмой расписной жизнь моя в белых тапочках, а рядом милый мой. Жизнь моя в белых тапочках, а рядом милый мой. Советская вагонная. Я белого света не видел, отец был эсером, и вот Егода наследствие маму обидел. Он спать не давал ей 14 суток, ударил ногою в живот. А это был граждане я, и простите за то, что сегодня я слеп. Не знаю, как выглядят бабы и дети, товарищ Косыгин, Подгорный и Брежнев, Червонец, Рябина и Хлеб. Не вижу я наших больших достижений, и женщин ни харю, ни пью. И нету во сне у меня сновидений, а утречком, утречком темным, как ночка, что Бог посылает, жую. Простите, что пес мой от голода лает, его я ужасно люблю. Зовут его граждане бедного: Лаэрт, подайте копеечку, Господа ради, я Лаэрту студня куплю. Мы в космос заслали родимых собачек, никак их не снимут с орбит. Но сердцу-то горько, и так оно плачет от несправедливой жизни проклятой в своей конуре от обид. Страна хорошеет у нас год от года, мы к далям чудесным спешим. Врагом оказался народа Егода, но разве от этого, граждане, легче сегодня несчастным слепым? Но разве от этого, граждане, легче сегодня советским слепым? Спасибо. Сестричка. Выносила мочу за больными, вечерами крутила кино. Вот такими, как Зойка, святыми медицина гордится давно. Не брала продуктовых подачек, прибирала засранцем кровать, утешала глухих и незрячих, заменяла супругу и мать. Проплывала, когда мимо койки, аж в глазах становилось темно. Терешкова в сравнении с Зойкой
так слетавшее в космос говно, проплывает, как белая лебедь, вся тиха, ровно первый снежок. Но рябит твою гладь в ширпотребе, ей косынку найти я не мог. Все чины презирала, все ранги, а краса, а высокая грудь, и крутилась безногими в танге, так как вальса на мне потянуть. Очень жалко мне нашу сестрицу, не за то, что разочек дала. В воскресенье в районной больнице от цепного она померла. Царствие небесное ей за все чудесное. Эта песенка, даст Бог, зазвучит в пьесе, которую мы вместе с московской драматургиней Еленой Исаевой пишем для болгарского, для вашего национального драматического, кажется, академического театра. Вот, почти уже написали, и даст Бог, вы будете ее зрителями со временем. Это тоже песенка из одного моего сочинения, который еще не закончен, но песенку вот пою. Может быть, это будет не все, что от него, от этого романа останется. Называется «Ресторан Жульен». Это от слова «жулик», конечно. Завтра будет поздно, вчера было рано, как Вован Ульянов указал. Белая скатерка, жиганская поляна, с понтом царская палата и колонный зал. До утра мантулит ресторан Жульен, под столом блондинки не встают с колен. Дунайская селедочка, устрицы потрясные, нам подать не западло, подомары классные. Хрен ли мне Америка, хрен ли мне Европа, еще я не покойник, на бампер не ослаб. У меня из гардероба голова и жопа, эх, поросенок с хреном, филе и свежих жаб. Соленье пересылка, заливняк кондей, пузырек бутылка, пей, но не балдей. Оливки тут с Олимпа и попугай в желе. Гриб белогвардейский типа на столе. Прощай, вагон Столыпинский, отдыхай, тюрьма. Идут Севрюшка, Семушка, водяра, Колыма. Черная и корочка, телячий холодец, под вдову кликуху контрольный огурец. Вырезка в законе, гарнир авторитет, солянка не сознанка, разборка винегрет. Прокурор без строганов, антрикот важняк, такого не покушает на шконках наивняк. Карский на пиках, сучья бастурма, прощай, вагон Столыпинский, отдыхай, тюрьма. Гуляш из грудки страуса, козлиное рагу, рябчик с оленятинкой, через не могу. Халдеи африканские, повара ништяк, чиферок с лимоном, кофе и коньяк. Шоколадный торт таранит типом мавзолей. Пей, гуляй, братан, залетный, баксов не жалей. Потому что это ресторан Жульен, потому что дуют в рыло ветры перемен. На блюдечке фарфоровом ягодка малина, а она охренительней, чем во лбу маслина. Спасибо. Вот еще одна песенка, из нового моего уже сочиненного романа, но я его еще никому не показывал, кроме близких друзей и моего друга Жора Борисова. Но она там звучит, потому что надо же куда-то ее пристраивать. Вот. Это приятно для автора. Как вот, ну, как-нибудь разукрасить там пространство, короче говоря. И несколько даже оправдано, как мне кажется. Танго бедной юности моей.
Я это танго пиликал на гармошке с балкона на четвертом этаже, и сердце находилось немножко, как говорят блатные в мандраже. Мне эту музыкальную науку преподавал поэт Рене Глаже. Но участковый вдруг меня застукал и крикнул: «Танго тут вам не про ханже». Этот участковый мне выписал квитанцию, хотел гармошку выкинуть к чертям. Но на дворе я замастырил танцы под танго урки, там кадрили дам. Шел дождь, но музыка все тучи разогнала, за воротник с тарелку натекло. В подвале нашем Зойка так давала, что было с ней печальное тепло. На карты и на дам я был счастливчик, но чтобы дама улеглась ногой, зубами я с нее сдираю лифчик, трико по-флотски левою ногой. Я не взорвусь, а под японским танком не поведу, как Чкалов самолет. Но на морозе я так долобаю танго, что сердце плачет, а душа поет. На проводах чернели галки, словно ноты, орали урки, аккордов не жалей. И я променял все вальсы и бокстроты на танго бедной юности своей. Ах, Риорита, ах, Риорита, охота жрать, как стужу воробью. Но вот столовка наша на обед закрыта, а воробья я накормлю в раю. Но вот столовка наша на обед закрыта, а воробья я накормлю в раю. Ну и напоследок «Кубинская разлука». Тем более герой ее сейчас очень популярен в Латинской Америке и даже в Европе. Более того, он уже стал современным мифом. Да, но это не важно. Не дай бог, чтобы сбылась его мечта в глобальном порядке. Эрнесто Че Гевара Гавану покидал, поскольку легкой жизни он сроду не видал. Прощай, родная Куба, прощай, мой вождь Фидель, прощай, мой министерский, мой кожаный портфель. Хоть курочку в дорогу возьми, кричат друзья, сказал Гевара строго, мне курочку нельзя, мне курочку не надо, я в нищую сумму кусочек рафинада кубинского возьму, возьму его я с собою, до гроба пронесу. А если будет горько, возьму и пососу. Тираны, трепещите, мужайтесь, рабы, придет вам избавление от классовой борьбы. Придет вам избавление от классовой борьбы. И вот, как видите, избавление от нее пришло. И в России, и в Болгарии. Я вот сейчас поем последнюю песенку. Ее текст – это единственные стихи, которые, как мне кажется, я написал в жизни. Ну, как стихи, короче говоря, а не как песенный текст. «Осенний романс».
Под сенью трепетной осенних хладных крыл на берегу божественной разлуки ненастная листва и птах тоскливы звуки и ветер северный и прах земли уныл. Как долго я стою над стынущим ручьем, как часто я брожу в холодном мироздании, прижавшись, как скрипач, задумчивым плечом к багряной веточке, к музыке увядания. Примечу белый гриб, чело пред ним склоняю, а вот часов и дней не замечаю я. Любезной осенью все лучше понимаю, тварь благодарная, премудрость бытия. Как сладок до поры существование сон, и в ней мне чудится все образ жизни гладко. Как сладок до поры существование сон, и все мне чудится в нем образ жизни краткой. Падучая звезда на небесах времен, над мглой и хаосом вселенского порядка. Зима берез в моем саду и грусть могил, и другу милому я жму с любовью руки под сенью трепетной осенних желтых крыл на берегу божественной разлуки. Под сенью трепетной осенних желтых крыл на берегу божественной разлуки. Спасибо, спасибо.